Всем привет! И все окей! Сегодня мы засняли видео типа людей в лесу. Приятного просмотра! Наконец-то мы приехали! Как тут красиво! Ура! Свобода! Ветка, шишка, цветок! Не показалось тебе то, что там что-то было? Нет, все нормально. А вон там, видишь? Нет, ничего нет. А вот, видишь, гроза сверкнула. Нет, чистое солнышко. Никуда! Тебе не кажется то, что мы слишком далеко ушли? Да не думаю. Настя, ты где? Кто-нибудь меня слышит? Ау! А куда я попала? Уйдите от меня, комары! Спасите кто-нибудь! Эвелина, пошли мы домой! Потом! Эвелина, осторожней, палка! Можете меня сфоткать? Нет. Ну ладно. Ты какая тут кристально чистая вода! Какие редкие растения! Пошли, зануда! За просмотр! Как вы заметили, с нами снималась девочка Эвелина, ссылочку на ее контакт оставим в описании. Не забывайте ставить большие пальцы вверх, подписываться на наш канал, писать комментарии. Всем пока! Если ты хочешь выиграть этот спиннер, заходи к нам в группу, ссылочка будет в описании. Все условия будут там. Заходи и подписывайся.